я генеральный директор Трима ВСК. Мы представляем компанию Тримы на российском рынке уже более 12 лет. И в этом году у нас, я считаю, очень уникальный набор продуктов, которые мы могли бы предложить и для архитекторов, и для инвесторов, и для подрядчиков, удовлетворяющим максимальный набор Разных спросов. Ну, в первую очередь хотел бы начать с системы Кубис. Кубис инновационная система, которая разработана исключительно для взыскательных клиентов, для архитекторов, для инвесторов, которые хотят выделить свое здание, подчеркнуть эстетическую привлекательность, сделать фасад уникальным, красивым. Данная конструкция объединяет в себе несколько преимуществ сэндвич панелей и несколько преимуществ фасадных кассет. В первую очередь она самонесущая, она внешне выглядит так же, как фасадная система из кассет, но при этом быстро монтируется, легкая, все собрано в одном элементе. Отличает эту систему, если близко сделать снимок, отличает систему в первую очередь закругленные углы и теневой шов. Такой системы нет не только на российском рынке больше ни у кого, но и вообще в Европе. Трима при изготовлении этой системы более 50 патентов разных сделала, которые защищают вот эту технологию. Кроме этого, фасадная система Кубис э, до 15 лет гарантий э, на покрытие, на защиту декоративных свойств этого покрытия. И э, есть возможность разными модулями, разной шириной вертикальным монтажом, горизонтальным. Э, до наклона сделать абсолютно любой фасад при сочетании с разными углами при сочетании с цветами получится уникальная система кроме этого в нашей линейке также есть конструкции новые конструкции для под марками Power. Power C это clean, это поверхности, которые э, это торгов, из этой продукции строятся торговые центры, э, к которым требования по самоочищающим, по самоочищающимся поверхностям. Сделано это для того, чтобы удовлетворить потребности клиентов, которые уже их не устраивает обычные сэндвич-панели, поскольку мы понимаем, что в обычных сэндвич-панелях не получается достичь такого же вида через 5-10 через лет. Здание с стандартным полиэстром, с обычными материалами выглядит неказисто, нехорошо через 5 лет. С этой конструкцией эта проблема решена автоматически она самоочищается и э, от дождя и выглядит также презентабельно кроме этого якость цветов насыщенность красок э, остается такой же и через 5-10 через лет кроме этого у нас под брендом 3 Power есть специальные поверхности есть специальные панели для химически агрессивных средств для э, технологических процессов, которые требуют постоянной очистки, обработки, санитарной обработки поверхностей. Ну, к примеру, сыроваренные заводы, к примеру, курятники или мясопереработка. Любое, где есть контакт с, любое, где есть контакт с агрессивной средой. Данная продукция максимально этому удовлетворяет есть отличная возможность тоже в нашей линейке, в нашей линейке продуктов эм, комбинировать использование стандартных сэндвич панелей, э, возможно, с декоративными покрытиями э, интересных цветов и э, защитных декоративных свойств с алюминием в разных вариантах. В наших продукциях есть, скажем, возможность делать фасады без внешне, внешнего наличия крепежа, с использованием алюминиевых декоративных элементов, Т-образных профилей, а шеф профилей внутренних, я думаю, в проспектике можно будет это показать. Это будет очень интересно для архитекторов, поскольку это дает многообразие использования на фасаде. То есть это у вас получается вы создали систему, как бы конструктор лего только из алюминия. И с... главный компонент это ваши панели. И она собирается. На объект... Совершенно верно. Зачастую, зачастую нам не хватает э, фантазии э, сделать, из, э, интересного, э, сделать интересным фасад. Э, за счет чего? Обычно сэндвич-панели играют цветами. Но это не единственная возможность. Э, можно точно так же использовать э, разный набор декоративных элементов. Допустим, обрамление окон не стандартным начальником, а с использованием алюминиевых, э, с алюминиевых конструкций. В итоге получается система при использовании стандартных элементов, как вы правильно говорите, стандартных элементов, как лего, собирается совершенно уникальный фасад, который и внешне выглядит великолепно, и по цене не существенно дороже. Пользуясь возможностью, с удовольствием приглашаю архитекторов, инвесторов, представителей заказчика, любых, кто проявил интерес, на обучающий семинар, в котором мы сможем более подробно рассказать о этой системе, о конструкции, о ее возможности возможностях применения, о лучших практиках, которые мы используем в своих фасадах, сможем обменяться мнениями и друг у друга научиться. На этих семинарах мы рассмотрим все возможности использования системы Fubis, Cubis One, Cubis Air, ну и кроме этого наши функциональные продукты три Power C, Clean, Aesthetic. Милости просим.